В середине XIX века исследовать устье Амура и связанные с этой рекой приморские территории была послана экспедиция во главе с капитаном первого ранга Геннадием Невельским. Он провел предписанные гидрологические работы и установил, что Сахалин является островом, а все исследованные географические объекты, до того ничейные, объявил новой территорией Российской империи. А вот на это последнее действие он никакой санкции от начальства как бы не имел. Возбужденные такими агрессивными действиями России на Дальнем Востоке, англичане подали протест российскому канцлеру Нессельроде. Канцлер, уже и так до смерти перепуганный неудачами русского оружия в Крыму против все тех же англичан, помчался с жалобой на незаконные и опасные действия капитана к царю. Николай I, тоже крайне болезненно воспринявший крымское поражение, но, в отличие от канцлера, только теперь и думавший о том, чем бы в ответ насолить англичанам, вызвал Невельского к себе. Капитан осознавал, что ничего хорошего от вызова к императору, известному своим крутым нравом, ожидать не приходится, и перед этим визитом попрощался с молодой женой. И действительно, император встретил его исключительно холодно и объявил, что за самовольные действия, наносящие ущерб Российской империи, он, Николай I, своим указом разжаловал капитана первого ранга Геннадия Невельского в рядовые матросы. Копия указа была передана Нессельроде, а тот лично оттащил ее в английское посольство. Но, поскольку Невельской, продолжил император, провел трудную экспедицию и не потерял в ней ни одного человека, то ему присваивается звание капитан-лейтенанта. А поскольку Невельскому удалось первому составить карту устья Амура, ему присваивается звание капитана первого ранга. А поскольку он первый доказал, что Сахалин – это остров, ему присваивается звание контр-адмирала. И так дистанцию от рядового матроса до контр-адмирала Геннадий Невельской преодолел не более чем в полминуты. Это была самая быстрая и самая головокружительная карьера в истории российского морского флота. Для справки, 5 июня 1946 года указом Президиума Верховного Совета СССР японский город Хонка был переименован в Невельск в честь адмирала Геннадия Невельского. Город Невельск – город-порт на Сахалине, административный центр Невельского района Сахалинской области. Расположен на юго-западном побережье острова Сахалин, на берегу залива Невельского, Татарского пролива Японского моря. Лечу сегодня с утра с Сахалина в Москву и слышу сквозь сон: уважаемые пассажиры, командир корабля, бла-бла-бла, нам нужна ваша помощь, если есть врач. Давно уже такого не слышал, почти год пролетал без происшествий. Делать нечего, сползаю с кресла, шаркая тапочками, бреду в следующий салон. А там подросток, лет 12, стонет, бледный, живот болит, давление низкое, да еще и скачет, но сознание не теряет, пока держится. Пока перетаскивал его на пол, еще две женщины-врача рядом образовались. Причем одна инфекционист, а другая педиатр. Прям в масть попали. А у мальчика что-то типа острого панкреатита. Потихоньку приводим парня в относительный порядок. Я больше давление ему держу, до спазмы кишечной снимаю, а тетки уколами, таблетками разбираются. Да с мамашей общаются. До посадки часов 6. Дотянем точно. Экстренно садиться не нужно. Мама приятно поразила, собранная и уверенная, на вопросы отвечает коротко и точно, не бьется в истерике. Излишнюю инициативу не проявляет. Доверила ребенка и ждет указаний. Все были бы такие. И вот интересная реакция пассажиров. Обычно в самолете в таких случаях народ особо не отсвечивает. Под руку не лезет, 1-2 человека глазеют издалека, советов не дают. А тут человек 20 вокруг толпится, салон большой, молчат, не мешают. Но стоило мне парня попытаться с кресла перенести на пол, а он полненький, упитанный такой. Так рук 6 чуть ли не из моей спины высунулось и переложили его. Только хочу голову ему поднять, руку под затылок просовываю, а уже кто-то мне
аккуратно помогает, за плечи тянет. Стоило теткам-врачам заикнуться про какие-то отсутствующие в аптечке таблетки, с нескольких сторон появились початые упаковки необходимого. Все сделали. Парень почти успокоился, стал в сон проваливаться. Укутали пледами, пошел к себе. 3 раза выходил в их салон, больного проведать, а там по 5-6 человек. Так и стоит молча рядом. Вдруг помощь какая нужна будет. Дальний Восток. Территория молчунов, однако. Очень горжусь. В краю, где спорят волны и ветра, живут немногословные мужчины, и острова, как будто синера, в Россию возвращаются с путины, а почта с пересадками летит с материка до самой дальней гавани Союза, где я швыряю камушки с крутого бережка далекого пролива Лаперуза, где я швыряю камушки с крутого бережка далекого пролива Лаперуза. Ну что тебе сказать про Сахалин? На острове нормальная погода.